Крайния Я пришел на этот митинг для того, чтобы остановить войну в Украине и чтобы Крым освободила российская армия и российское государство. Нью-Хэмпшир уже 10 лет больше. Сам на самом деле большую часть своей жизни я прожил в России, но корни мои на Украине. И я не могу просто молчать, когда вижу такой беспредел. Меня не поддерживают ни друзья, ни родственники, ни родные. Мне родные все живут в России. Никто меня не поддерживает. Я приехал из Нью-Хэмпшира сюда, 5 часов в пути и так далее. Чтобы стоять здесь, я был здесь самый первый. Почему мне важно быть здесь? Потому что я поддерживаю Украину, поддерживаю Беларусь, поддерживаю другие страны против вмешательства Путина в их внутренние дела. Чтобы, ну, чтобы Путин не влазил на территорию Чехии, государство и захватывало. Это первое. И второе, почему я здесь, потому что, чтобы выразить свой протест и поддержать, поддержать своих российских соратников в борьбе. Потому что сейчас очень сильно учились репрессии и Путин очень жестко расправляется с оппозицией. Я сюда приехала 20 лет назад. И сегодня мы пришли сюда, чтобы все люди всего света не верили Путину. Он врет, он всегда врал, врет и будет врать. Чтобы его выкинули отсюда, чтобы он Украину оставил в покое. Умирают молодые дети, он убивает, он убийца.